אליזת על הבוקר, בוקר טוב לכם. אליזת על הבוקר, בוקר טוב לכם. שלום לכם, אנחנו כאן במוסקבה עם איראידה זבירובה ועם נטשה סימיונובה. הן חברות יקרות שלי שהכרתי דרך הפייסבוק והיוטיוב, והיום סוף סוף אני פוגשת אותם באמת בפעם הראשונה, ככה כמו שבאמת צריך חברות, ואני מאוד אשמח לשוחח איתם וגם לשיר עם נטשה קצת, כי יש לנו כבר שני דואטים, נטשה ואיראידה, הם תרגמו כמה שירים שלי, שניים, געגוע וסמבה דו סופרה, וזה ממש תענוג לשמוע את הגרסה שנטשה עשתה לשיר שלי. אז עכשיו הן לא מדברות כמובן עברית, כי הן רוסיות ממש וגרות פה, ואני אדבר איתם ברוסית. Здравствуйте, Наташа, как дела, моя красивая? Здравствуй, Лизет. Ну? Замечательно. Замечательно? Да. Как сейчас, как дела? Хорошо. Очень хорошо. Мы встретились. Отлично. Отлично. Замечательно, здорово. Это очень хорошо для меня, дорогие друзья. Ну, Иральда, как дела сегодня, хорошо? Сегодня очень замечательный день. Мы с тобой встретились, увидели тебя. Вот сидим вместе. Очень рада, Элизе. Ой, спасибо. Мне тоже. Я очень рада быть здесь, потому что мы знакомы много времени, да? В YouTube, на Facebook. И сейчас мы вместе, как надо. Как надо, точно. Да? Да, встретились, да. Меня зовут Ираида. Наташа познакомила меня с твоими песнями, Лизет, и мне очень понравилось. Вот. Потом, когда она стала петь песни твои, мне захотелось, ну, попробовать, чтобы и на русском они звучали. Ну, я думаю, что у нас у всех все это получилось. Вот. И на русском тоже они звучат очень красиво. И ты очень замечательные песни пишешь. Они на любом языке красиво звучат. Да. Вот. Ну, я думаю, что мы с тобой дальше продолжим работать. Да. Я думаю, что да, со мной тоже вещи. Наташа, скажи мне, дорогая, немножко об тебе, потому что я хочу, что мои друзья, да, знают об тебе немножко в Израиле. Да, это может быть? Что ты занимаешься, что ты сделаешь, ты поешь, ты играешь на гитаре. Скажи мне немножко об этом. На гитаре я играю немножко совсем. Да, я знаю. Вот. Нравятся песни Земфиры, и мне нравится их перепевать, да. Вот, делать каверы. Да. У тебя есть много видео в YouTube, да? Ну, есть, да. Да. Этих песен. Ну, не только Земфиру, но в основном Земфиру. Да? Вот, да. Да. Поэтому мы и знакомы. Да, когда-то я хотела узнать, ну, кто-нибудь еще поет Земфиру? Да. Я смотрела, мне ничего не нравилось. Вау! Вот. И тут я вижу девушку, которая ну, шоколадная. Да, да, да. И вот она на фоне каких-то экскаваторов там где-то поет песню Земфиры «Блюз». И так здорово поет, что просто... Я остановилась и прослушала все и еще раз и захотела написать, как да. же замечательно. Да. Да. И показала это мне, и мы вместе пошли в интернете искать про тебя информацию. А потом поняли, что мы не можем тебе не написать, что нам это так понравилось, что мы должны тебе оставить комментарий какой-то. Да, да. Да, да, это блюз, да, это моя, как называется, это первая, первая песня. Да, первая песня я слушала Земфиры песни, да, и сейчас, может быть, петь немножко блюз? Да, акапелла, не, как называется, окей. Пока таемся по городу.
Отвези меня, пожалуйста, к мосту. Ближе, ближе здесь я дышу. От луны такие грустные, до нее подпрыгнуть хочется. Давай выпьем прямо здесь и сейчас. Вау, я думаю, что, дорогая, мы должны выступать в Израиле. Я хочу тебя в Израиле. Но там очень жарко. Очень жарко. Очень жарко. Там всегда... Ты знаешь, там всегда, всегда жарко. Это не как в России. У вас есть зимой, да. Да, у вас есть зима. Зима, да? И там нету. Там есть только летом. Нам зимой. Мы тебе да, я люблю снег, я люблю снегурочка. Да, снегурочка, я снегурочка, шоколадка, я снегурочка, да. И сейчас, дорогая, я знаю, что ты это может быть это немножко трудно для тебя, но ты учишься иврит. Для петь моя песня. Да, мне эта песня очень понравилась. Она такая красивая. Она тянется. Вот, ну, в общем, все в ней есть. Хотя я языка не знаю. Вау. Вот, но как ты ее пела, вот она у меня как-то... А потом она, мне казалось, переплетается как-то с блюзом опять же. Ну, вот может там быть чуть-чуть. Сейчас немножко гагу? Хорошо. Окей. Гагуа, לאט אתה שובר לי את הלב. גגוה, מאהובי נשאר לי רק שובר לי את הלב.
ты молодец, Наташа моя красивая, ты молодец, ты какая молодец, бемет, бемет, хеврис, Наташа молодец. И у меня и сейчас есть вопрос, сколько лет вы, сколько времени вы друзья, да, познакомились? А мы познакомились тоже благодаря Земфире. Да? Ну, любви к Земфире, к ее творчеству. Вот, тоже в интернете, ну, как общались сначала не лично, там есть вот сообщество, в котором, да, там общаются поклонники Земфиры. Да. Ну и там как бы мы друг друга знали, а потом я написала Наташе конкретно тоже, что мне очень нравятся ее песни. Вот, услышав, как она поет Земфиру. Вот так мы познакомились. Так что всех нас познакомила Земфира. И спасибо ей большое. Спасибо, Земфира. Большое. Спасибо большое, потому что Наташа и Райда для меня, вау, это как подарок, да? Да как подарок. Спасибо, спасибо. И сейчас Дедушка Мороз где? Ну, все готово к празднику. А где же Дедушка Мороз? Давайте, позовем его. Дедушка Мороз. Еще раз. Дедушка Мороз. Дедушка Мороз, Снегурочка уже там. Ну, Снегурочка, я Снегурочка. Ну, ты стучала, дверь открытую, а я молчала, как убитая, обманули. На улице та же жара, та же жара, бэмэт. Правда, та же жара в Москве сейчас. Да? И душно немножко. Да. Да, душно и жарко, как в Израиле. И сейчас у меня, я хочу на иврите, да? Да, сказать. Нет, вы на иврите. Да. Вегамани, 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 цофа, беэлизет ала бокер. Цофа, цофа, беэлизет ала бокер. Ала бокер. Ала бокер. Вегамани, цофа, Беэлизет Алабоке. Опа! Ну, это-то я... Ну, одна. И сейчас совсем одна. Сейчас еще раз давай, подожди. Вегамани, софа, Беэлизет Алабоке. Вегамани, софа, Беэлизет Алабоке. Опа! Опа, Ганган стайл. Йофи, Анна, и сейчас Ирайда. Вегамани, цуфа, беэлизет, алабоке. Вау, какая молодец! Очень-очень хорошо. Дорогие друзья, в Израиле я люблю Ирайду и Наташу. И я очень-очень рада быть в Москве. Ну, Наташа, у тебя есть позвание? Да, я желаю всем мира. Да? Да, мир. Мир, да. Дружба. Да, мир, дружба. Это очень-очень важно. Да, это важно. Ну и Райда? Я желаю, чтобы все в Израиле и вообще все люди слушали красивые песни, и тогда они будут добрые, и все будет хорошо. Все будет хорошо, дорогие друзья. Элизет Алабоке, тода раба. Утро с Элизет. Четыре дня любовь.
Elisette.